Вау! Нихуя! Нет, тормозов нету. Тормозов нету. Охуеть! Нихуя! Зацепил ее! Ебать мой хуй! Ёбаный. Я заснял регистратор. Ебать мой хуй! Чё, давай быстрее пролетай нахуй. А чё пролетает, может помощь что нужна, блядь? Вот этого уебало. Он чуть не улетел с моста. Зацепило, ёбаный. Кивай. Кафешки, вот так же вот трассы, вот сразу вдоль дома. Между домом и трассой кафешки, там, флешки, там, магазинчики. Оба. Ой, ёбку на мать, полетел, тормози. Положи. И машину замел. Блять. Чё случилось? Куда бы скорость не скрашивали. Такие раненые, трупиком ты уже ничего не сделаешь. Да что там будет? Он, конечно, будет сидеть на компьютере Apple. Это удобно. Вот. Но если ты работаешь в офисе, тебе то придется их пользоваться. Вот. И сейчас, я думаю, Microsoft, конечно, потому что шума очень много в мире по поводу того, какое количество информации Windows 10 собирает. Я думаю, они там будут что-то придумать. А с точки зрения обывателя, вот мне тоже высвечивает, на домашнем так, что перенести там бесплатно на Windows 10, да? Файл заблокирован. На этой неделе находится в чарте. И минус одна строчка на этой неделе у песни «Если бы». Ебануться, блядь, пиздец. Народ, куда ты нахуй летишь, ёпта. Ребята, что такое? Ёбаный в рот, блядь. Это пиздец. Тут авария, ребята, пиздец, машину собрали, блядь. Давайте срочно ментов и скорых, тут, блядь, на скане, по-моему, там клан кабина, блядь.
Ничего, что, блядь. Ё-моё! Ё-моё! Кто там выжил, блядь? Так, и вот тут у нас изобокс.